Против утра отрас рупам, рупам тася гаджаври пурим мачурим гостватям. First of all, I offer my Sastangdandava to Pushpanjali, my heart like flowers thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Nityalila Pravishta Om Vishnupad Ashtodara Satasi Srimad Rupanugacharyavarya Шрила Бхактивиданта Нараян Госвами. Прежде всего я предлагаю свой Саштандандават Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз в лотосных стоп моего духовного учителя. Нитялилы Правишты Ом Вишнупада Штотарашата Шри Рупанугачари Вари Шрилы Бхактивиданта Нараян Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev and to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи пранам лотосных стоп моего Парам Гуру Дева, Шрилы Прабхупады и всей Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the seven Vaishnavas and Vaishnavis. И в завершение я кланяюсь всем Вайшнавам и Вайшнаве. Please leave your head behind and with your heart come with me to the Prema Patana. Выключи все телефоны, оставьте свою голову где-то в другом месте и отправляйтесь со мной в город любви.
Mati, the power of discrimination has left. Что происходит в городе любви? Мати, рассудок покинул этот город. And she is now poverty-stricken. И теперь она бедствует где-то там. And Rati, spontaneous love, has taken over the kingdom. А теперь в этом царстве правит Рати, спонтанная любовь. And she has reversed all the rules and regulations. Захватив власть в свои руки, Рати теперь отменила все прежние законы. Everything has become opposite to its nature. Все законы стали полностью противоположными. Here in the Prempattanam, happiness is suffering. Теперь все противоречит нормам. Счастье стало страданием. Here, Lord Brahma is speaking to the devotees. Господь Брахма, обращаясь к полубогам, говорит. He said, Vaimanika salalanascharitani shasat gayanti yatra shama shapananani partu antarjaleinu vikasan madumaruvinam Kandena kandita diopya nilam chipantaha. He's describing the nature of the Vaikuntha, the spiritual world, to the devotees within this material universe. Господь Брахма описывает Вайкунху, духовный мир, который находится за пределами материальных миров. Он описывает этот деватам. He's saying, Vaimanika salalana, those persons situated in eternal, transcendental, spiritual bodies are flying along with their wives in the aeroplanes in the sky. Это те удачливые личности, которые пребывают в вечных, трансцендентных телах, они летают в воздушных кораблях вместе со своими супругами. And as they're flying, they're singing about the glorious pastimes of Bhagavan. Они летят в своих кораблях и радостно поют о славе Верховного Господа. These descriptions are not like just the material sound vibration of this world. Их песни не являются продуктом материального звука. But these descriptions, being transcendental, are not different from the Lord Himself. Описание славы Господа, которые они поют, не отлично от самого Господа. So, Shamalam Chapanti, they destroy the vibration of this Harikata, destroys the material atmosphere. И вот этот трансцендентный звук, вибрация Харикатхи разрушает мглу материальной энергии, материального существования. And removes all suffering. И забирает все страдания. So one may say, in Vaikuntha, what suffering is there? Кто-то может сказать, так на Вайкунхе нет никаких страданий. Mm-hmm. Oh, they feel separation sometimes. And by singing the glories of their Ishtadev, then they feel his presence and experience joy. Страдания жителей Вайкунхи — это их чувство разлуки с их Ишвадевом, объектом их поклонения. И когда они поют о Господе, это притупляет чувство разлуки. So these devatas, they climb down from their aeroplanes. Они эти вайкунхабаси спускаются со своих кораблей. And they land in by a beautiful lake. И выходят у красивого озера. And then they enter the water. И заходят в воду. And they want to sing some special notes, and for this you have to go in the water up to your neck. Так как им хочется пропеть какую-то особенную ноту, но ради этого надо встать по горло в воду, чтобы эта вибрация вышла, получилась правильно. So they enter into the water, and then they're singing some special ragas, glorifying the Ishtadev. Зайдя поглубже в воду, стоя там по горло в воде, они начинают петь вычурную такую мелодию, рагу, прославляя своего Ishtadeva. Gandena kandita diopya nilam chipanta. And they criticize the fragrance of the transcendental lotus flowers. И они начинают ругать, поносить трансцендентный аромат лотосов, растущих там. And in the trees on the bank, there are jasmine, madhavi blossoms. А вокруг деревьев, растущих на берегу этого озера, вокруг этих деревьев обвиваются жасминовые кусты, лианы. So usually, if the breeze catches the fragrance of jasmine flowers, and then it comes to you, and you smell it,
It gives so much happiness. Все обычно испытывают огромную радость, огромное удовольствие, когда ветерок подносит к носу аромат жасмина. Mm-hmm. But those residents of Vaikuntha, immersed in the water, smelling that fragrance, they criticized the fragrance. Но жители Вайкунхи, уловив этот аромат жасмина, стали ругать этот аромат. Because here happiness becomes distress. Потому что в их случае радость становится несчастьем. Why? Because the fragrance breaks their meditation for a moment. Потому что аромат настолько пьянящий, что они хмелеют от него и отвлекаются, он мешает их медитации на Господа. And they say, oh, jasmine fragrance, do you think that you are sweeter than the pastimes of Bhagavan? Они начинают журить этот аромат жасмина, говорят, аромат жасмина, ты что, считаешь себя слаще, чем Господь? Why did you come here? How foolish you are! С какой стати ты сюда пришел? Что за глупости? So in this way, in Vaikuntha, what will be a cause of happiness becomes a cause of distress, because it makes distraction, and they criticize that even the divine fragrance. То есть вот это пример того, как на Вайкунхе то, что обычно людям бы доставило огромную радость, становится причиной их неприятного состояния, то есть расстройства. Даже вот такой божественный аромат жасмина, который растет на Вайкунхе. Dhruva Maharaj also described how happiness is distress for the devotee. Dhruva Maharaj также описал, каким образом радость становится печалью для преданного. He prayed to the Lord. This is a Srimad Bhagavatam 4:9-10. Четвертая песня, девятая глава, десятый стих. Молитва Dhruva Maharaja, обращение к Господу. Я не вритистану бритам тава пар падма джанат бават чанаката шаванена васат сабрамани свамаймам япинатан мабут Kim Twantika Silita Patatam Bibanat. He said, O my Lord, the transcendental happiness which is derived by hearing your glories, or Bhavats Janakata, by hearing about the glories and qualities of your devotees. Dhruva говорит, о Господь, та трансцендентная радость, которая то, you said that happiness that one feels hearing. The hearing the katha about Krishna and about the katha, the glories of his devotees also. Gives happiness. Yes. Ту радость, которую человек испытывает, слыша о славе Господа, тебя, о твоей славе и также о славе твоих чистых преданных. And that nivritti, that extreme joy from hearing the glories of Krishna and hearing the glories of his devotees, is so elevated that minimizes the happiness of mukti being merged in impersonal Brahman. Та неописуемая радость, которую испытывает сердце, слыша о славе Господа и его преданных, принижает вот эта радость, доступную в состоянии мукти, безличностного освобождения. So he's saying, Kim Twanti Kasi Lulitat Patatam Bimanat. So what to speak of any happiness, not in this world, but in the higher planets, in Swargalok. То что же говорить о радости, которая доступна не в этом мире, а на Сваргалоках, на райских планетах? The happiness of Brahman realization is much higher than the happiness of Swargalok. Потому что радость, счастье, доступное в состоянии осознания Брахмана, превосходит во много раз всю радость, которую доставляет удовольствие на райских планетах. And the happiness of Swargalok is the much superior to whatever pathetic things are available on this earth. И, конечно же, радость, возникающая в процессе райских удовольствий, в миллионы раз превосходит ту жалкую радость, которая доступна смертным на земле. Like being a billionaire. Даже там быть миллиардером. Or a president. Президентом какой-то страны, царем. This is all miserable. Это вообще ничто. Это сплошные страдания по сравнению с жизнью в раю. And that heavenly happiness is miserable compared to Brahman. А жизнь в раю — это страдание по сравнению со сознанием Брахмана. Why? Kim Twanti Kasi Lulitat means that even though the residents in heaven, they're flying here and there, enjoying in their aeroplanes,
But in the back of their mind, they always know that the sword of time is hanging above them. And at any moment, it will cut them, and they will fall from heaven and be here again. В раю живется неплохо, там достаточно хорошо всем живется, и доступны всяческие безграничные удовольствия, но все равно все там живут с внутренним напряжением, потому что они знают, что сейчас хорошо, но наступит время, когда меч времени обрежет этой хорошей карме, придет конец, им придется вернуться на землю и жить как смертным. So all the things that people are striving for and which would make them happy if they attain it, for those who are in the prema patanam, it's all miserable. И поэтому все мечты, амбиции, к которым стремятся люди в надежде, что это принесет им счастье, это вообще мусор для тех, кто живет в городе любви. Mati, she said, oh, from today. Mati. Rati. She said, from today, dharma is adharma. Также Рати провозгласила, что с сегодняшнего дня дхарма, праведность, будет греховностью, адхармой. So leave all dharmas. Прекратите заниматься праведной деятельностью. Забудьте о дхарме. So see, Krishna himself has said, Krishna? Sarva dharman parityajya, maam ekam shanam bhraja, aham tam sarva papebhyo mokshayishami maasuchaha. Leave all the worldly dharmas, that means the duties which are connected to, related to the physical body and mind. Кришна сам призывает к такому же, он говорит, оставьте все виды мирской дхармы, то есть не занимайтесь этой благочестивой деятельностью, которая связана с телом и умом. Оставьте эти обязанности. Кришна said, just surrender to me. Он говорит, просто предайтесь мне. I am eternal. Я вечный. You are eternal. И вы вечные. So you are related with me. You are not related to these dharmas, which are all temporary. Related to the body. One life you're Brahmin, one life Kshatriya, one life Sudra, and so on. Потому что Кришна говорит, я вечный, вы вечные. Настоящая связь у вас со мной, а не с вот этими условными обозначениями теперешнего вашего воплощения, что в этой жизни вы родились в такой форме, в форме брахмана, у вас одни предписанные обязанности, потом вы родитесь в кшатрии, у вас будут другие предписанные, это все временные, временная дхарма. И кто-то может испугаться, сказать, вдруг у меня ничего не получится. Кришна говорит, не переживай. Я тебе покровительствую. Сила Вьясадев had written in the Puranas and in the Vedas, so many instructions about dharma. Шрила Вьясадев написал очень много наставлений по поводу дхармы, праведности в Пуранах. Then his Gurudev, Narad Muni, came to him and said, "Oh, what have you written?" И когда к нему пришел в гости его Гурудев Нарада Муни спросил ученика, и что ты написал? Чактва свадхармам чарнам буджам харе баджам апатхута апатиттто яди ятраква вабадрама буддам ушаким коварта апто баджатам свадхаматаха. Have you written anywhere that if a person leaves all the worldly occupations to do bhajan of Krishna, even if due to immaturity they fall down, but there's no loss whatsoever for them? Нарада Муни спросил ученика, Ясадев, ты где-нибудь изложил понятным образом, что если человек оставляет все предписанные мирские обязанности, свой долг ради того, чтобы предаться Кришне, и что-то у него в этой жизни не получится на пути преданного служения, то он ничего не потеряет при этом. Ты донес это до людей? So Krishna Seva, even if not performed perfectly, or is all auspicious, and the person will become successful in the end. Потому что сева, служение Кришне, даже если не исполнено идеальным образом, все равно оно приносит наивысшее благо, человек ничего не теряет никогда. But on the other hand, if a person performs all their dharma perfectly, then what does he gain? Actually nothing. Но с другой стороны, если человек, не служа Кришне, исполняет свой предписанный долг, дхармы, и делает это идеальным образом, что он получит в результате? Ничего. He continues to move around in the samsara of material existence, sometimes going up and then coming down. Будет продолжать оставаться в круговороте рождения и смерти. Иногда будет возвышаться, иногда будет снова падать. So, Sri Uddhavji,
He prayed to the Braj Gopis. Удава молился Брадже Гопи. Асамма хоучарана рейну джушамма хамсям бриндаване кимапи голмалата ушадхинам я джуста джама саджанам айапатам тахитва бейджо макунда падавим сутипе вимекям. Oh, if I could become a blade of grass and get the foot dust of the Braj Gopis, my life would be successful. И он молился, если бы мне только бы посчастливилось стать стебельком травы тут во Врадже и обрести пылинку со стоп Врадже Гопи. What is the glory of those Braja Gopis? В чем заключается величие этих Врадже Гопи? Я джустаджам сваджанам айяпатам арьяпат. This is dharma. Арьяпат — это путь праведности. Lift all the duties described in the Vedas. То есть они нарушили, то есть они оставили все обязанности, предписанные священными писаниями. To leave the worldly duties is a fault. Это считается обычно изъяном, то есть грехом, если ты оставляешь предписанный дармический долг. Unless it is to leave them for Krishna's service. За исключением ситуации, где человек оставляет предписанные обязанности ради служения Верховному Господу. And if one will perform all worldly duties but not serve Krishna, then those so-called duties are also faulty. И если кто-то совершает, исполняет предписанный дармический долг, но при этом не служит Господу, то само вот это исполнение дармы становится тоже грехом, изъяном. Бейджор макунда паравим шутипе вимекьям. But how is it that the gopis are not following the Vedas? Как так могло получиться, что гопи нарушили предписание Вед? Удав said сутиве вимекьям. No, the Vedas are following the gopis. Я Удав говорит, а нет, им не надо следовать за ведами, ведами. Веды следуют за гопи. They did very hard bhakti upasana themselves to attain forms like Brajagopis by doing bhajan, following their mood. Просто олицетворенные веды сами совершали суровый бхаджан на пути бхакти, чтобы обрести тела гопи и попасть во Вриндаван. So the abandonment of dharma to surrender to Krishna is not against the shastra. It is the goal and purpose of all the shastra. Поэтому нарушение канонов дхармы ради самопредания Кришне не является нарушением правил священных писаний. Это и есть смысл всех священных, наивысший, глубочайший смысл всех священных писаний. When Sri Krishna played his flute on the full moon night of the Sharad season. Когда в полнолуние осенью Кришна заиграл на своей флейте, Braj Gopis became mad and leaving everything they ran to meet with him. Гопи обезумели от желания поскорее повидаться с ним и забыв обо всем, они побежали в лес. But Sri Krishna, he's very rasic, so he wanted to joke with them. Но Кришна очень рассеянный, он хотел подразнить гопи. But I'll tease them. Думал, я подразню. What if I say some very cruel words? Может, я что-то жестокое им скажу? How will they respond? Интересно, как они отреагируют? I want to see the glories of their praying, because praying is that which there's a cause for the relation to be broken, but it's never. Я хочу спровоцировать какую-то реакцию в них, потому что я скажу им что-то жестокое, но понимая, что према, что они меня любят и что по законам премы према никогда не умирает, несмотря на все внешние обстоятельства. Кришна сказал, добро пожаловать в лес. Why did you come here? Зачем вы сюда пришли? Is there a problem in the village? Какие-то проблемы дома возникли в деревне? You can tell me. Поделитесь со мной. Anyway, now you've seen the beauty of the forest. Ладно, вы уже полюбовались ночным лесом. You should go to your homes and serve your husbands and do your dharma. Уже поглядели тут по сторонам вдоволь, возвращайтесь домой, служите мужьям, исполняйте свой предписанный долг. Because those who don't follow dharma cannot be happy in this life or the next life. Потому что те, кто не исполняет дарму, не будут счастливыми ни в этой жизни, ни в следующей. And Braj Gopis, tears came in their eyes. Гопи растерялись от услышанных слов, слезы. Looking at the ground and marking the ground with their toes. Слезы потекли у них из глаз, они притупили взор и водили пальцами ноги по песку. Krishna is rejecting us. Как так он с нами поступает? Он отвергает нас. But they have the very special type of praying called pranay. Но у гопи есть особая разновидность премы, любви, которая называется праная. And in pranay, there's a confidence that, oh, Krishna is my beloved, I am his lover,
And our hearts are one. Праная — такое состояние такого единства и близости с любимым. Вы чувствуете себя одним целым, что всегда сердца на одной волне. Чувствуете мама, то, что я принадлежу ему, он мой. Our love is unconditional. И наша любовь безусловная. So whatever he says, whatever he does, I am sure, I am confident that he loves me and he doesn't want me to go really. То есть такая глубочайшая вера, что бы он ни говорил, что бы он ни делал, я знаю, что он любит меня, поэтому на самом деле я никуда не уйду. Я думаю, он не хочет, чтобы я уходила. So one of those gopis said, Yat patya patya suridam manubriti ranga Strinam swadharma iti dam vidatva yukta Astvaiva meta dupadesha padetva ishe Prastobavans tanubritam kilabanduratman. Oh Krishna, you have told us that we should follow our dharma to go home and serve our family members and husbands. Одна из гопи ответила Кришне: Кришна, ты говоришь нам отправиться домой и служить родственникам, мужьям и подчиняться законам дхармы. Thank you for giving us this upadesh, this instruction. Мы так благодарны тебе за эти наставления. That means you're our guru. Если ты наставляешь нас так, значит ты наш наставник духовный, ты наш гуру. So all Shastra said, first you should serve guru. А в соответствии с Шастрой, сначала нужно послужить гуру, а потом можно служить другим уже. So we should stay here. Поэтому я думаю, мы останемся тут. But not only that, we have heard from that Gagacharya has said, Tasman nandatma joyamte narayana sumo gunai. You have qualities just like Narayana. Мы почитаем тебя не только как своего гуру, но также мы слышали о предсказании Гаргачарьи, который предрек, что у тебя будут такие же качества, как у Господа Нараяны. Narayana lives in the heart of everyone. Narayana живет в сердце каждого. And is the dearest friend of everyone. Он лучший друг каждого. And all dharma actually consists of only serving him. И все предназначение дхармы заключается в необходимости служить ему. Yes, Shastra said, or the wife should serve the husband. Да, в Шастре говорится, что жена должна служить мужу. And Krishna told them. Shastra said, even if the husband is old, sick, ugly, poor, whatever, you should still serve him. И Кришна еще добавил, он раньше он сказал, Шастра предписывает, что жена всегда должна служить мужу, невзирая на его, если он старый, страшный, бедный, больной, косой, кривой. But Braj Gopi said, but look what happens when the husband dies, then should you serve him? Гопи говорит, да, ты говоришь, служи мужу. А что, когда он умрет, ему тоже продолжать служить нам? Or should you take a flaming wood and set his face on fire? Или лучше взять факел и зажечь его труп? You know, in the Vedic ceremony of the cremation, then the eldest son, he has to put wood in the mouth and set the face on fire. Потому что в ведической традиции людей кремируют после смерти, и обычно старший сын берет факел и засовывает в рот отцу, и лицо загорается. So the body of the husband is not the object of service. Поэтому тело мужа не может являться объектом служения. It is the Paramatma inside who is the object of service. So if the children are serving the parents, or the wife is serving the husband, the disciples are serving the guru, like this, who is the object of service? Krishna. То есть ничего тела не может являться объектом поклонения. Это Кришна в сердце каждого живого существа является объектом поклонения. Поэтому дети служат родителям, жена служит супругу, ученики служат Гурудеву. The object of service is Paramatma. Объект служения, in a higher realization, he is Krishna. Объект служения каждого — это Параматма, но для преданных это уже на высшем уровне — это Кришна. So gopis, they don't think that Krishna is Bhagavan. Гопи не верят, что Кришна — Бог. But they say, oh, we heard Gagacharya said, you have qualities same like Paramatma. Но они говорят все равно, мы слышали предсказание Гагачарьи, что у тебя качества Нараяны будут. So why should we go home to serve Paramatma when we can serve Paramatma indirectly, when we can serve Paramatma directly here? С какой стати мы будем возвращаться домой, чтобы служить косвенным образом Параматме, когда тут у нас есть возможность напрямую служить Параматме? So they don't believe Krishna is Paramatma, but they've heard this from Purnamasi Devi, and they're arguing with Krishna by Yachak Vritti. Yachak Vritti means
the method of maintaining one's life for a beggar. То есть гопи не верят на самом деле, что Кришна Параматма, но они слышали, что Пурнамаси что-то подобное рассказывала. Но на самом деле сейчас они избрали такую методику ячек вриди. То есть они говорят как попрошайка, которым очень важно что-то выпросить у кого-то там на улице. Just like an ordinary person is walking, but the beggar will come. Oh, your holiness, your majesty. Нищий подойдет на улицу к человеку обычному, и который там может со стройки идет, он ему говорит: ваше высочество, ваше святейшество, подайте там 10 рублей. The method of a beggar. То есть это подход попрошайки, так очень хитрый. So gopis are so desperate they're saying anything. Поэтому, because they have a confidence. Krishna cannot send us away. He is ours. То гопи в отчаянии, хотя они верят, что Кришна не может нас отослать, он наш. Но все равно не испуганы тем, что происходит, и поэтому применяют любую тактику. So Gopi said, our highest dharma is to serve you, Krishna. Гопи сказали, высшая дхарма для нас это служить тебе, Кришна. Датакшанам кочидараньяджанаприяса аспракшмантат прабити анья самакшаманджа статум стоя вирамата батапарьямаха. They said, O Krishna, if the goddess of fortune can touch your lotus feet just for one moment, she thinks, this is a festival of joy. О Кришна, говорят гопи, если богине удачи Лакшми удастся прикоснуться хоть на одно мгновение к твоей стопе, она посчитает это для себя величайшим праздником. So one day we came to you and bowed down, and we just touched your foot. Однажды мы поклонились тебе и тронули и коснулись твоей стопы. And from that touch we felt such blissfulness that from that very moment we are completely unable to stand even in the presence of any other purush, any other man. И в то мгновение, когда мы коснулись твоей стопы, от этого прикосновения мы испытали такое неописуемое блаженство, что с тех пор для нас стало невыносимым даже стоять рядом с каким-то мужчиной другим. So it's Krishna's fault. То есть это твоя вина, Кришна. The bliss that emanated from his lotus feet has made them incapable of following worldly dharma. То есть вот это блаженство, которое источает его стопы, теперь помешали им полностью следовать праведности. So this spirit, this mood of the Braja Gopis, that this seva, that means existing to give happiness to Krishna, is infinitely superior to doing some duties related to the Paramatma. То есть вот это настроение гопи, вот это желание всегда служить Кришне, радовать его чем-то, это настроение превосходит любую религиозность, праведность, любое служение дхармы. So that mood of the gopis has been the encapsulated in the dhwani, in the suggestion of a verse spoken by Chaitanya Mahaprabhu. И вот это настроение гопи, оно пронизывает стих, который произнес Шри Чайтанья Махапрабху. Ну, это настроение скрыто в двани стиха. Нахам випро нача нарапати напи вайшна судро нахам вани нача грипати но ванасто ятирва кинту прадьян кила парамананда пурнам ритабде гопи бату падакамалайо Das das anudasa. I am not a Brahmin, Kshatriya, Vaishya, Sudra. I am not a Brahmachari, Grihastha, Vanaprastha, or Sannyasi. Махапрабху говорит, я не отношусь никакой касте, никакой варне, никакому ашраму, извиняюсь, никакой касте, никакому ашраму. Я не Брахма, Кшатрия, Вайша или Шудра. Я не Брахмачари, не Грихастха, не Саньяси, не Ванапрастха. There is an endless ocean of nectar. Существует бескрайний океан нектара. Whose name is Gopi Bhatu, Gopinath.
чье имя Гопи Бартур, Гопинат, возлюбленный Гопи. And I am simply Gopi Bhattu Patakamalivo Das Das Onodasaha, the servant of the servant of the servant of his lotus feet. А я лишь слуга, слуги, слуги его лотосных стоп. I exist only for his happiness. Я существую исключительно ради его радости. Performing your karma, performing your dharma, what happiness will it give to Krishna? Какое удовольствие получает Кришна от вашего исполнения вашей дхармы, вашей кармы? Sri Krishna said, Namam karmani limpanti. I do not aspire for the fruits of my actions. Кришна говорит, я не стремлюсь к плодам своей деятельности. So if Krishna doesn't even want the fruit of his own karma, then why will he want your karma? Если Кришна даже не хочет плодов собственной кармы, what interest does he have in due to your karma? К чему плоды вашей кармы вообще нужны? Какой у него интерес в плодах вашей кармы? So seva to Krishna. Oh, this gives him happiness. Радость ему доставляет сева. Just like seva is always superior to dharma. Сева всегда превосходит дхарму. It is not written anywhere in the shastra that a wife she should speak harsh words criticizing her husband and pull his hair and scratch his body. В шастре нигде не сказано, что жена должна говорить плохие слова мужу, тянуть его за волосы и царапать. Это не дхарма. But does it please a husband or not? Мужа такое радует или нет? Ему доставляет удовольствие? So seva is superior. Поэтому сева превосходит дхарму. One day Krishna was playing his flute. Однажды Кришна играл на флейте. And some braj gopis in their homes doing some household chores. В это время гопи находились у себя в домах, занимались уборкой дома или делами по хозяйству. She felt a very intense desire. I cannot do this anymore. Одна гопи почувствовала: да не могу я это больше делать уже все. And she was saying, I'm ready to drop everything. I'm going. Надоело мне это. Я все брошу сейчас и уйду. So she said to her Sakhi. И сказала подруге. Oh, Sakhi, what can I do? Что мне делать? Lord Brahma has spoken the Vedas with four mouths. Брахма изрек Веды из четырех ртов своих. But Krishna's flute has eight mouths. Но у флейты Кришны у нее восемь ртов. So when four mouths are speaking dharma, but eight mouths are speaking leave your dharma. Если четыре рта призывают к праведности, но восемь ртов призывают к встрече с Кришной, then what can I do? Что делать? It means that any simple ladies, young ladies in a village. Ну что это значит? Обычные девушки деревенские. They don't think so philosophically. Они не вдаются особо в философские всякие мысли. So whatever the majority of people are doing, they go along with that. То есть они всегда идут, что большинство делает, то и девушки делают деревенские. То есть. So if four mouths are saying do this, but eight mouths are saying do that, they just. Это говорит, восемь ртов призывает дхарме, вернее, четыре призывает дхарме, но восемь кадхарме, я пойду за большинством. So then, that gopi's friend said. Подруга ответила ей. This is fourth canto. Четвертая песня. She said that in ancient times. Она сказала, в древности. There was a king. Жил царь. And he was very wicked and vicious. Полный злодей и негодяй. When he was a little boy and he was playing with his friends, he used to kill his friends for fun. Еще в детстве он убивал зверски своих маленьких друзей, просто чтобы развлечься. And when he grew up and became the king. Но когда он подрос и стал править царством, he made an announcement. То он огласил всем подданным. На ястабьям, на датабьям, на хотабьям, движакочит, итинья вярия дхармам, беригошейна, сарвашая. Беригошейна means beating drums, сарвашая, everywhere. Оглашая там ударами барабанов повсюду. You should announce everywhere. No one should follow dharma. Он сказал: бейте в барабаны и огласите повсюду, что никто не должен следовать дхарме. На яставьям, no sacrifices. Никаких яги больше не будет. На датабьям, no one should give in charity. Никакой благотворительной деятельности, никому ничего не давать больше. На хотабьям, no one should offer oblations in the fire of ghee. То есть ги не будем подносить никому.
No, Dvijaka хочет, no, Brahmana should do any dharma. Brahmanam не разрешается заниматься никакой дхармой. So, then what happened to him? Что случилось с этим царем? The Brahmanas became very upset, and by the power of their mantras, they killed him. Он разозлил Брахманов, и силой мантры они просто убили его. But now he is taken birth again. Но теперь он воплотился снова в новое теле. In this life he was embarrassed that someone will know who he is from the previous life. Но так как ему стыдно с прошлой жизни за свои деяния, он боится, чтобы его опять узнали. Не хочет, чтобы другие поняли, кто. So he changed his name. Он изменил имя немножко. In his previous life his name was Vena, but in this life he calls himself Venu. В прошлой жизни его звали Вена Махарадж, а теперь он сменил имя на Вену. Вену — это флейта. So Braj Gopis, when they hear the sound of Krishna's flute, they think, oh, it was that Vena. Na yastavyam nadatavam. Don't do your dharma, don't do your duty. То есть это шутка Гопи, что они говорят, что это флейта Вену Кришна, это есть тот царь Вена, и теперь призывает нас к дхарме. Говорит, никаких благочестивых дел, делайте все плохое. But just like a doll made out of sugar is only sugar in the shape of a doll, so the adharma, the irreligion of the Brijvasis is simply praying in the shape of irreligion. Мы напоминаем вам, что подобно тому, как сахарная куколка — это не что иное, как сахар, таким же образом вот эта адхарма, неправедность в Брижбасе — это не что иное, как самая возвышенная любовь, према. So, Rati, she said, from today, asatya is satya. In the city of Prem, untruth is truth. И царица Рати провозгласила, с сегодняшнего дня неправда станет правдой. Let's see what we have here. Yes. So this verse was spoken by Vasudev Maharaj. Этот стих был... Sorry, no, it was spoken by Garga Acharya. Эти слова были произнесены Garga Acharya. You see, we know that Krishna, when he appeared in this world at midnight on Janmashtami, in his original form, he was born from the womb of Madhya Shoda, and in his Vaibhav Prakash, first opulent expansion, he was not born, but he did Avibhav, appeared in a four-armed form in the prison cell of Kamsa Maharaj to Vasudev and Devaki. Мы знаем, что в полночь в Гокуле Кришна, изначальный Кришна, он родился из лона мамы Ишоды естественным образом. Но одновременно с этим его Вайбав Пракаш, Авирбав, совершил, просто явился перед Васудевом и Деваки в тюрьме Камса Махараджа. So, Vasudev Maharaj was in prison. Already six of his sons had been killed by Kamsa. As soon as they were born, then Vasudev Maharaj, according, he gave his promise that if any child is born, I'll give him to you, you can do what you want. And six children he gave to Kamsa Maharaj, and Kamsa Maharaj killed them. Предыстория этой ситуации, что к этому времени Деваки и Васудев были заточены в тюрьму Камсы, и Васудев дал слово, что каждый раз, когда у Деваки будет рождаться ребенок, он будет отдавать его Камсе. И Камса беспощадно убивал одного ребенка за другим, каждого новорожденного. К этому времени он уже убил 6 детей. But Vasudev Maharaj, now Krishna had appeared. Но теперь and was like looking like a natural child. Он увидел перед собой маленького Кришну. What did he do? И как поступил Васудев Махарадж? Did Vasudev Maharaj hand over him to Kamsa? Он пошел сдавать Кришну Камсе. Vasudev Maharaj, in his whole life, he never told a lie. За всю and жизнь. He never broke his word. Васудев Махарадж за всю жизнь ни разу никого не обманул, никогда не нарушил свое слово. But out of love for Krishna. Но чувствуя любовь к Кришне, even though he had given his word, несмотря на то, что он поклялся Камсе, он тут же нарушил свое обещание, свою клятву. So satya became asatya. То есть сатья, правда стала ложью. And he took Krishna to Gokul and picked up Yogamaya and brought her back. И он отнес маленького Кришну в Гокулу, взял девочку оттуда у Ишоды, рожденную, и принес ее с собой в тюрьму, то есть обменял детей. So, then he was thinking, my son is staying in Gokul, so I have responsibility for his samskars.
То есть вот это его such as the name-giving ceremony. Ложь стала правдой, и он, но так как он считал Кришну своим сыном, он знал, что ребенок спрятан сейчас там в Гокуле, но он думал, как отец, я обязан организовать его самскарой. But Nanda Maharaj is thinking that Krishna is his son. Но он знал, что я подложил ребенка туда. То есть с ракурса Васудева Махараджа он тайком отнес новорожденного Кришну и обменял его на девочку. И он думает, что Нанда думает, что это его сын, но это мой сын. Поэтому я должен организовать всякие там самскары для младенца. So, Vasudeva Maharaj told his priest, his Purohit, Gagacharya, go to Braja and do the Namkaran of my son, but do it secretly in the Goshala there, otherwise Kamsa may become suspicious and think that Krishna is my and know that Krishna is my son. И он послал своего жреца Гаргачарью, сказал: отправляйся во Врадж и тайком проведи там ритуал наречения именем моего сына, но делай это как-то скрыто от всех, чтобы Камса не прознал об этом, иначе он догадается, что это мой ребенок там спрятан. So Gargacharya went there. Gargacharya отправился во Врадж. And he was very lovingly received and worshipped by Nanda Maharaj. С любовью, почтением Нанда Махарадж принял у него его у себя дома. Mahadvichalanamrinam dihinam grina chetasam nishayasaya bhagavan nanyat kalpate kochit. He said, oh Gargacharya, great personalities like you are always wandering here and there. Not for any reason, but to give mercy unto fallen householders like myself. Он сказал: о, Гаргачарья, такие великие и чистые личности, как ты, странствуют повсюду по лишь одной причине, чтобы облагодетельствовать таких падших грехаст семьянинов, как я. Who is superior, Nanda Maharaj or Gargacharya? Кто выше, Нанда Махарадж или Гаргачарья? So then Gargacharya came to the Goshala to perform the rituals of the name-giving ceremony. И Гаргачарья зашел в Гошалу, в коровник, чтобы провести церемонию наречения именем. And he made Krishna's horoscope. Составил гороскоп Кришны. And to calculate what Krishna's name would be. Чтобы понять, как назвать Кришну. So he said, Прагаям Васудевасья квачит джатаставатмаджа Vasudeva iti sriman abhigya samprachakshate. He said, Pragayam, previously your son was born as the son of the Vasudev. Он сказал, прежде ваш сын родился как сын Васудева. So therefore, one of his names is Vasudev. Vasudev, son of Vasudev. Поэтому одно из имен Кришны это Васудев. Васудев это сын Васудева. So this is a lying. Но это обман. By omission. Нарочно. Prag means this boy was previously born as the son of Vasudev. He wasn't saying that previously means only last week. То есть когда он сказал прежде. He's speaking as if, oh, previously, you were born, you think it's your previous life. So he wasn't lying, he said previously. He was, but it was previously just the previous week. In his own mind. No, I'm confused. Gargacharya is convinced that Krishna is son of Vasudeva. Okay. But he's saying to Nanda Maharaj, he's your son. But previously he was born as the son of Vasudeva. Не смущать Нанду Махараджа, он так, потому что Гаргачарья знает, что это сын Васудева, но чтобы не смущать Нанду Махараджа, он дает понять, ну как в каком-то прошлом воплощении там, в другой жизни он прежде был рожден как сын Васудева. So from his perspective, Таватмаджа, your son, this is a lie. То есть когда он говорит твой сын, с ракурса Гаргачарьи, который уверен, что это сын Васудева, когда он говорит твой сын Нанда, значит он врет уже. And that he was born before is a lie by omission. Yes, it was before, but not before in a previous life. It was last week. И говорит, раньше он был рожден, то есть как будто бы это в прежней жизни, на самом деле он думает, что он был на прошлой неделе там рожден у Васудева. So why is Gargacharya telling lies? То есть уже Гаргачарья стал врать. Only out of love for Krishna. Только исключительно движимой любовью к Кришне. He's trying to protect him. Пытается защитить его. Just like Lord Brahma was praying to Varahadev,
kill him soon, because an inauspicious moment he is coming. Как и Брахма, который болеет за вот это Варахадева и говорит, пожалуйста, поскорее прикончи его, потому что сейчас наступит плохое время. So out of ignorance due to love, he's also Gargacharya is telling lies. То есть и Гаргачарья уже из-за любви вот в таком невежестве уже начинает врать. So then, Gargacharya he also said, Tasman Nandatma Joyante Narayana Sumogunai. Oh, your son, Nanda Maharaj. Твой сын, Нанда Махарадж, говорит Гаргачарья. Has qualities just like Lord Narayana. Обладает качествами такими же, как у Господа Нараяны. So you should raise him very carefully. И воспитывай его бережно. He did not tell, though he knows that Krishna is Bhagavan. He did not tell to Nanda Maharaj. Your son is directly Sakshat Narayan, an origin of Narayan. He's got qualities like Narayan. И Гаргачарья прекрасно знает, что Кришна это Бхагаван Нараян, но он не говорит, что твой сын это Нараян. Он говорит, у него качества как у Нараяны. Why? Почему? Because he wanted to hide the identity of Krishna to protect him out of ignorance due to love. Потому что он волнуется, чтобы никто не узнал, кто этот ребенок, что это Кришна. И это делает исключительно из-за любви к нему. Because he was thinking that in the future Krishna will come, when he's big and strong, he'll come to Mathura, and then he'll kill Kamsa Maharaj, and then myself and all the Mathura Vasis will enjoy the wonderful pastimes of Krishna and serve Krishna there. Потому что он верит в предсказание, он знает, этот ребенок подрастет, и когда он станет юношей, он придет в Матуру, убьет Камсу. И как было предсказано, и тогда мы все жители Матуры будем вкушать сладчайшие лилы общения с ним. So, now, look, in this second chapter of the 10th canto, Shukadeva Goswami says, Ekaitam anurundhana gyataya paryupasate. Во второй главе 10-й песни Шримад-Бхагаватам Шукадева Госвами говорит, because of the atrocities of Kamsa Maharaj in Mathura. Из-за жестокости, сотворенных Камсой Махараджем в Матхуре. Many members of the Yaru dynasty fled that place and lived in other countries. For example, Rohini left and she went and stayed in Gokul, but others went far away. Многие из династии Яду от страха, боясь за свою жизнь, они разбежались по разным местам. Например, Рохини спряталась у Нанды Махараджа в Гокуле. Также другие члены династии Яду, они расселились кто куда. But другие царства. Эйкей там анурундана. Oh, one or two, some of the Mathura buses, they stayed there and they served, though they didn't want to, but they acted as if they were the humble and faithful servants of Kamsa. Но те, кто не смогли эвакуироваться и там сбежать, они остались жить в Матуре, и несмотря на то, что они совершенно не хотели этого делать, но они притворялись, что они верно служат Камсе. So, here, A.K., one of them, that refers to Акрура. This is a reference to Акрура. То есть, A.K., один из них, и тут идет речь об Акруре. So Akrura would go see Kamsa, he would smile and bow down and Akrura ходил, навещал Камсу. Do whatever Kamsa Maharaj said, but in his heart he was very against Kamsa. То есть Акрура ненавидел Камсу, но при этом он улыбался ему, исполнял все обязанности, которые Камса ему поручал, служил ему. So the whole life of Akrura was a lie. То есть вся жизнь Акруры превратилась в сплошную ложь. So what's going on here? Что тут происходит? In Mathura. В Матхуре. Gargacharya is a Brahmin, he's dedicated to truth. Vasudev Maharaj is dedicated to truth. Akrura is dedicated to truth. Supreme Lord appears, and because the Prayimpat and the lovers appeared, they've all become crooked liars. Что происходит в Матуре? Брахман Гаргачарья стал врать. Васудев Махарадж, который в жизни никому не соврал, стал врать. Акрура постоянно врет теперь. И вот что произошло. Спустился Верховный Господь в Матуру, и теперь все движимые любовью врут. Everyone has become dishonest. То есть все стали нечестными. So this все is стали обманщиками. The nectar, the rasa in the dvani of these verses of Shrimad Bhagavatam. Вот этот нектар, который кроется в дване, в стихах из Шримад Бхагаватам, вот это сладость, что асатья, ложь стала
правдой. So in Prempatanam, asatya is satya, lies is truth. То есть как и в городе любви, что ложь — это истина. See Krishna himself. His mother heard from his friends when he was a little boy. Oh, Krishna is eating dirt. Что же говорить о самом Кришне, когда маме Ишоде пожаловались мальчики, что Кришна кушает грязь? So then Mother Yashoda, she left the kitchen and she came out to the bank of Jamuna at Brahmanda Ghat. Мама Ишода выбежала из кухни и бегом побежала к Брахманда Гату, к Ямуне, к берегу. She said, "Oh, Lala, have you eaten dirt?" Lala, сынок, ты кушал грязь? Krishna, Naham Bakshitavan Ambe. Ambe means Amba. Oh, mother. Мама. Naham Bakshitavan. I have not eaten dirt. Я не ел грязь. Sarve Mitya Bimasin means. Then Mother Yashoda said, "But your friends have told me." А другие говорят, что ты ел. Krishna said, "Sarva mitya bi samsinaha." They are all liars. Они все врут, мама. So here, Krishna is lying. Кришна сам врет. But this lying is expression of prayer. Но это ложь, это выражение его любви. Krishna is Bhakta Vatsala, very merciful to his devotees. Потому что Кришна Бхакта Ватсала, он обожает своих преданных. And prema vasata, the quality of being controlled by the love of his devotees. И он всегда подчиняется любви своих преданных. So see, Krishna wants to make Madhya Shoda relish the nectar of Vatsalya Rasa. И Кришна хочет позволить маме Ишоде дать ей возможность вкусить нектар родительской любви к нему. So, материнской любви. Little children always do naughty things and wrong things. Дети всегда себя плохо ведут, все делают не так. If you had a little child who never did any naughty or wrong thing, then you would think, is this an alien? Если бы у вас был ребенок, который всегда все делал хорошо и правильно, вы бы, наверное, стали подозревать, что это инопланетянин. This is not Narabat, this is not human. Потому что это не человекоподобное поведение. So, but when inevitably the small children do something wrong and the parents find out, then the child becomes afraid, and out of fear of the parent, then they start telling some lies. Но всегда что происходит? Ребенок нашкодит, родители узнают об этом, начинают допрашивать, ребенок боится и начинает врать. So the truth is that Krishna is Akila Rasamritamurti, the embodiment of all rasa. Потому что Кришна является воплощением всей расы. And to fulfill that truth, he has to tell lies. И так, to his mother, out of fear of being punished. И вот чтобы исполнить вот это, что вот эти отношения родителей и детей, вот так всегда бывает, дети врут родителям, потому что любят их и боятся наказания. И Кришна, исполняя свою роль, вот так он врет. So the first line, Naham Bakshitavan Amba. То есть первая ложь. Мама, я не ел. Is a lie born from Matri Sambandhi by Misrit Priti. Matri Sambandhi means that which is related to motherhood by misrit priti, love mixed with fear related to mother. То есть вот эта первая ложь, она была рождена тем, что вот это чувством страха мамы. То есть любовь, но тут элемент страха, что мама будет жалеть, наказывать. But when Mother Yashoda said, oh, but your friends are saying that you have done it. Но когда мама Yashoda сказала, другие говорят, что ты кушал. So then Krishna looked at his friends. Кришна посмотрел на друзей. They're all telling lies, mother. Показал им язык и сказал, мама, они все врут. So what is that? That is lies which is born from Sakya Prem Adhinata. He's relishing his Sakya, his friendship. When you have, if you don't know someone, then you have to be very straightforward. But with friends you can make jokes and blame them for something. Вторая ложь была рождена вот этой чувством любви к друзьям. Потому что с чужими людьми всегда надо быть правильным, говорить правду, но с друзьями можно врать, шутить, там что-то наговаривать друг на друга. So, Naham Bakshitavanamba Sarva Mityabhi Samsinaha. Here, see, Krishna is telling two lies. One coming from the intensity of the Vatsalya Prem and one from the intensity of Sakya Prem. Но тут Кришна соврал, сказал две лжи. Одна была продуктом вот этой чувства любви к маме, а вторая ложь была рождена чувством любви к друзьям. But despite all of this, несмотря на все это, some years later, прошли годы, see, Krishna came to the bank of Jamuna.
Кришна подошел к берегу Ямуны. And saw that Braj gopis were bathing there in the water and they kept all their clothes on the bank. Кришна увидел, что гопи купаются в Ямуне и оставили всю свою одежду на берегу. So very quietly. Тихонько. Krishna had come there with some very small little boys. Взяв себе в помощники крошечных мальчиков, Кришна очень незаметно тихо подкрался к этому месту. So he said to them, "Shh, be quiet." Сказал малышам вести себя тихо. And Krishna very stealthily collected together all the clothes. Очень ловко собрал всю одежду гопи с берега. And then climbed a tree. И забрался на дерево. So then the little boys were watching. And they couldn't contain themselves. Маленькие мальчики не могли сдержаться. So they were laughing. И стали хихикать. So then the gopis said, "Who's laughing?" And someone's here, and they sunk in the water up to their necks. И услышав смех этих малышей, гопи смутились. Они подумали, кто-то тут есть, и они опустились по шею в воду. And then they looked and they saw up the tree. Они стали смотреть по сторонам и вдруг заметили высоко на кроне дерева Кришну. You know, so according to different emotions, there are different bhava alankars. И в соответствии с emotional ornaments. С разными эмоциями проявляются разные эмоциональные украшения. So one of them is called kilakinchit bhava. Есть такая эмоциональная аланкара килакинчита бхава. Garva abhilasa rudito smita suya bayakunam sankrikanam hasam uchite kilakinchitam. Seven emotions all appear at the same time, like a bouquet of flowers. То есть подобно букету цветов, семь эмоций проявляются одновременно. Garv means pride. Гордость. Abhilas, desire. Желание. Rudita. Rudita. Smita means smiling, and rudita means smiling with the mouth, but tears coming in the eyes. То есть улыбка появляется на устах, а слезы в глазах. Showing hostility outwardly. Внешняя враждебность. Being afraid that someone may come and see us. Страх, что сейчас кто-то нас увидит. And becoming angry. И гнев. And the shriveling away from Krishna. И отдаление от Кришны. While at the same time feeling harsh, great jubilation. Но при этом ликование. So it said that when Radhika is picking flowers and Krishna comes and catches her, then she manifests this. Считается, что обычно Радика, если где-то собирает цветы, Кришна подходит и трогает ее, то Радика отдаляется от него так, испытывает килакинчита бхаву. But here, when the Braj gopis saw that they were naked in the water and Krishna was up in a tree and they saw him, every single gopi, hundreds of gopis, all manifested on their faces kilakinchit bhava at the same time. То есть обычно Радика проявляет килакинчита бхаву, но в этом случае, когда гопи, которые купались нагишом полностью, и поняли, что Кришна смотрит на них с дерева, все гопи, вот эти сотни-сотни гопи одновременно проявили килакинчит бхаву. Anyone cannot imagine what beauty Krishna was relishing. То есть какая невероятная это зрелище было, невероятно красивым для Кришны. They said, "Oh, you have stolen our clothes." Они стали ругать его, говорят, ты украл нашу одежду. Yes, Krishna said, "Don't make false accusations against me." Он сказал, как вы смеете наговаривать на меня? One Bandevata, fairy of the forest, stole your clothes. And I caught him, got them, and I just brought them back. Я видел, как лесная фея украла всю вашу одежду, я нагнал ее и отобрал всю вашу одежду, чтобы вернуть вам. And anyway, you have stolen my clothes. В любом случае, это вы украли мою одежду. Because when I'm playing here and there in the forest, I have so much fun, I forget what I'm doing, and sometimes my golden pitamba falls off, and I leave it there. Я часто играю где-то в лесу, ничего не замечая, кроме игр, и забываю свою золотую накидку, свою пикапару, желтую, случайно где-то. And I know that you were following me around, and you pick up my clothes, and you've stolen it. Но я знаю, что вы вечно со мной где-то крадетесь следом и воруете мою одежду, подбираете ее и оставляете себе. Because from up here in the tree, I can see very clearly that all of you are dressed from head to toe in gold. Потому что отсюда, с верхушки дерева, мне четко видно, что вы все одеты в мою питамбару. So I think you have stolen my clothes. Поэтому это вы украли мою одежду. Krishna said,
If you just come out of the water, Кришна говорит, если вы просто выйдете из воды, one by one, по одной выходите, then I'll return your clothes. То я отдам вам вашу одежду. Gopi said, we don't trust you. Gopi сказал, мы тебе не доверяем. You make us come out of the water, then when we get out, you'll still not give our clothes. Ты заставишь нас выйти из воды и все равно не вернешь одежду, мы тебя знаем. So then see, Krishna replied this verse. И Кришна ответил вот этими словами. Namayodita purvam va anritanta dimei vidu ekaika saha pratit chattvam sayaiveti sumadhyamaha. It means, O slender waisted girls, О девушки с узкими талиями, please come out of the water all together or one by one. Пожалуйста, выходите или по одной, или все вместе. And you, then you can pick out your clothes from this pile. И из этой горы одежды выберите свою одежду. Don't have any doubt in me. Не сомневайтесь во мне. Because na mayodita purvam va anritam tad imei vidu. Because you should know that in my whole life I have never spoken a lie. Просто вы должны знать, что за всю жизнь я ни разу не соврал. Поэтому вы можете мне доверять полностью. So this verse is very beautiful. It goes with the previous verse. Naham bhakshitavan ambe. Oh, mother, I have not eaten dirt, and my friends are making false accusations. And now Krishna is saying, it is well known that in my life I have never told a lie. Это очень хорошо, эти два стиха идут параллельно. Мама, я не кушал грязь, и мои все друзья врут. А потом Кришна говорит, да все знают, что я никогда не вру. So, see, Krishna's statement that he's never told a lie is, of course, a lie. То есть вот это утверждение Кришны, что он никогда не врал, это, конечно же, ложь. So, in this way, in the prem patanam, the city of love, asatya becomes satya. That is, lies become satya, eternal reality. И таким образом, вот в царстве любви, в городе любви, асатья, ложь становится истиной, становится вечной реальностью. Don't think it's only Krishna. Не думайте, что это только касается Кришны. In Braj, they all tell lies. Во Враг же все врут. Even Mother Yashoda. Даже мама Яшода врет. So one day, однажды, little Krishna, he told his mother, Oh, mother, he was very small at that time. I'm going out to the Jamuna to take a bath. Кришна сказал, мама, я пошел омываться к Ямуне. Он был в это время еще такой маленький, худенький. But then Mother Yashoda, she didn't want him to go. Мама Яшода не хотела, чтобы он шел к Ямуне. So then she began to lie to him. И тут она начала врать. Oh, but Lala, I have already prepared for you some hot water. Very nice warm water and fragrant oil for your bath. Сынок, но ты знаешь, что я уже приготовила, потратила время, приготовила теплую горячую воду для тебя, ароматное масло для твоей ванны. And in the forest, on the bank of Jamuna, there are so many, all the leaves are fallen from the trees now. А сейчас ты знаешь, что все деревья, они уже потеряли листья там рядом с Ямуной, все листья опали с деревьев. And hiding underneath the fallen leaves on the bank of the Muna are very dangerous animals like Bakasura. И под этими сухими опавшими листьями прячутся такие опасные чудовища, как Бакасура. So why do you want to go there? Don't go there, stay here. Зачем тебе? I've prepared bath for you already. You just get ready. Зачем тебе идти туда? Ты дома прими ванну, я уже все приготовила для тебя. So in this way, out of praying, all the bridge bars are lying. Все вот такие движимые любовью, все Браджаваси врут подобным образом. But this is not against dharma. This is such an eternal truth. Но это and it is only born from prema. Никак не нарушает дарму. Это сатья, это высшая истина, высшая правда. So yesterday also we discussed how defeat is victory. Вчера мы слышали о том, как поражение становится победой. And what example did you give? И какие примеры мы приводили? He's saying baby in the womb. Yes. The example of Dasyarathi, the devotee who has come up to the stage of Rati in the previous life, and then in the womb, by the mercy of the Lord, his consciousness was already awakened. And he was realizing that his position of utter helplessness was actually Krishna's mercy because it was favorable for the development of the full adhinata, submission to Krishna.
Вчера мы слышали это, вот это, как поражение становится победой, проиллюстрировано на примере преданного, который в прошлом жизни достиг уровня рати, и в следующем воплощении, еще даже в состоянии эмбриона, он уже обладает сознанием Господа, что Господь милостиво наделил его сознанием, и он ощущает, то есть он осознанно ощущает все и понимает, насколько вот эта ситуация, в которой он оказался, благоприятна для него, потому что позволяет ему культивировать состояние одиноты, полной, вот это уязвимое положение помогает ему осознать полную зависимость от Господа, потому что это понимание благоприятно для баджана. So now we'll continue to look at this, the quality of praying patanam, that defeat is victory in the higher rasas. Это был пример даси расы. Сейчас мы посмотрим, увидим, как поражение становится победой на примере более высоких рас. Perhaps you know that one day Rukmini was fanning Krishna. Возможно, вы знаете, что однажды Рукмини омахивала Кришну в Двараке. And Krishna is very kautuki, very curious and playful. А Кришна всегда очень игривый такой, задористый. So he wanted to enjoy some banter with his wife. И он хотел пошутить с женой. So he said, "Oh, my dear Rukmini." Он сказал, моя любимая Рукмини. She's fanning him. Она омахивает его. I think that when you selected me to be your husband, you made a mistake. Я Кришна говорит, мне кажется, это было опрометчивым решением с твоей стороны выйти замуж за меня. But it's not too late to change your mind. Еще не поздно все поменять. I give you permission. Если ты хочешь, я тебе разрешаю передумать и отменить свое решение. She's just holding everything in. Рукмини уже стало плохо, но она молчит, как-то еще держится. So Krishna continued. You see, you have a very fair and golden complexion. I have very dark complexion. Он сказал, ты посмотри на нас. This is not the suitable match. Ты такая светлая, золотистая. Я темный какой-то. Мы действительно не пара. And when, you know, because Rukmini was going to be married to Shishupal. But she didn't want to marry him, so she sent a Brahmin with a letter asking Krishna to come and save her. И помните, как произошла вот эта свадьба Кришны и Рукмини, когда Рукмини собирались выдать замуж за Шишупала, и она не хотела идти за него замуж, она послала Брахмана с запиской Кришне, прося его похитить ее оттуда. Krishna said, "You see, when I came there on that day." Кришна говорит, ты знаешь, на самом деле, когда я приехал туда за тобой, and I kidnapped you on Shishupal's, on you and Shishupal's supposed wedding day. Приехал туда, чтобы похитить тебя в день твоей назначенной свадьбы с Шишупалом. I didn't steal you away because I loved you. I stole you away just to harass Shishupal. Говорит, на самом деле я тебя не похитил из-за того, что я был в тебя влюблен. Мне просто хотелось раздосадовать Шишупала. You see, because it's my nature. Такова моя природа. I've never really been that interested in household life. Меня никогда особо не интересовала семейная жизнь. I've always been more interested in self-realization. Всегда больше меня привлекало какой-то путь самореализации, какого-то просветления. So many husbands had this conversation with their wife. У скольких мужей был такой разговор с женой? This is Narayana Lila. Очень человекоподобный разговор. So when Rukmini heard these cruel words of Krishna, the chamara fell from her hand. И когда Рукмини услышала эти жестокие слова из уст Кришны, она выронила чамару. And she fainted. И просто рухнула на землю без сознания. So then Krishna got up. Кришна вскочил. And sprinkled some water on her face. Побрызгал водой на нее. And was fanning her. И стал омахивать ее. And he held her and gradually взял ее to sense. В руки, приподнял ее. Она пришла в себя со временем. He said, "Oh, if I had known you would react like this, then I would never have said these things." А он сказал, да, если бы я знал, что ты так отреагируешь, я никогда бы не сказал этого. But in his heart he was thinking, "When I was in Vrindavan, I used to tease the gopis like anything." Но он подумал, во Вриндаване я дразнил гопи как хотел. Welcome to the forest. Говорил, добро пожаловать в лес.
Why don't you go home, sir? Может, вам вернуться домой к своим мужьям? And I wanted to experience some of that. Что-то мне хотелось так пошутить сегодня. But look what happened. Ну вот, что произошло. Just compare the two. The gopis cut all the words of Krishna to pieces, but not being affected. То есть гопи все в клочки разодрали все аргументы Кришны, а Рукмини просто рухнула в обморок. So in his heart, see, Krishna was thinking, if I'd known you were so unqualified, then I would never have seen this. То есть Кришна подумал про себя, если бы я знал, что такая бестолковая, я бы никогда с тобой так не шутил. But then Rukmini, she spoke very, very humble words to Krishna. Но Рукмини тогда очень сладко, так смиренно поговорила с Кришной. It is right that I am not a good match for you because you are the supreme absolute truth. Она сказала, ты прав, мы не пара, потому что ты верховная истина. And she confirmed all of his words, but giving another explanation in a humble mood. То есть трактовала все, что сказал Кришна, с ее ракурса, с почтением и прославляя его. So then Krishna, he spoke sweet words to pacify. И тогда Кришна, чтобы успокоить жену, что тоже сказала и ласковое. He said, "O Rukmini." Сказал Рукмини. In all of my 16,108 palaces, I cannot find any other wife as loving as you. Он сказал, во всех моих 16,108 дворцах я не могу найти такую любящую жену, как ты, Рукмини. Wait, listen. We're on the subject of being defeated is a victory. We're not on the subject of telling lies. Хватит смеяться. Мы уже оставили эту тему, где неправда это правда. Мы обсуждаем поражение это победа. Что вы смеетесь еще так? We've moved on to the next subject. Уже мы на новой теме. So, перенастройтесь. Krishna said, at that time when you were to be married, you disregarded all the kings of the world. Когда тебя вот собирались выдать замуж, ты пренебрегла всеми царями этого мира. Why? You had never even met me, only because you heard my pastimes from the lips of Narada Muni. Что побудило тебя так поступить? Ты даже никогда в жизни не видела меня. Ты просто слышала обо мне от Нарады Муни. So simply by hearing Harikatha, you became so determined to never marry anyone, and you sent the Brahman to request me to come and save you. Просто услышав Харикатху обо мне, ты наполнилась решимости быть моей, и ты послала Брахмана ко мне с запиской. Also, do you remember the wedding day of Aniruddha? А ты помнишь свадьбу Анирудхи? Krishna's grandson is named Aniruddha. Внука Кришны зовут Анирудха. So, when Kshatriyas get together for, you know, all the Kshatriyas come, many royal families come, and it's a very big wedding. Когда wealthy families. Проходят царские свадьбы, конечно, это очень пышное торжество. Все там, все династии собираются, цари. So especially the Yadu dynasty, they're famous for drinking. А Яду династия, они славятся любовью к выпивке. You know, how did they disappear from this world? Вы знаете, как они ушли из этого мира. Even Mathura is called Madhupuri, means the city of alcohol. Даже Мадхура называется Мадхупури, то есть город алкогольных напитков. So this fault had been in their dynasty for thousands of years since Yayati Maharaj cursed Yadu Maharaj. То есть у них уже в крови, там в генах с давних пор, с тех пор как я этим Махарадж проклял яду. And actually, in Vedic culture, drinking alcohol is considered worse than eating meat. No, intoxication is worse than taking meat. В ведической культуре на самом деле алкоголь порицается гораздо больше, чем мясоедство, потому что считается, что это опаснее и хуже. So anyway, пить алкоголь это хуже, чем есть when мясо. When a big family wedding takes place and many guests and other kings and Kshatriyas come from other dynasties and all the Kshatriyas get drunk, then you know. Sometimes a fight breaks out. Но как не выпить, когда идет большая царская свадьба, собрались все родственники. А если уже выпил, то надо и подраться. Значит, что это за свадьба будет? So what happened? Krishna saying, do you remember the wedding day of Aniruddha? Кришна говорит жене, ты помнишь свадьбу Анирудхи? So what happened was, Rukmini's brother, Rukmi,
Rukmini's brother Rukmi was having a game of chess with Balaram. То есть в тот день брат Рукмини играл в шахматы с Баларамом там во время свадебных торжеств. And each time when one would win or the other win, they would bet so much money and make the stakes go higher and higher. И ставки были очень высокие. Каждый раз там с каждым проигрышем они ставили на кон все больше и больше. So in the end, when the stakes were very high, then Balaram won. И в конце, когда уже там много было на коне, Баларам выиграл эту партию. And Rukmi, he protested, no, I have won. And he had so many kings on his side, saying, yes, he's won. А Рукми стал вопить и кричать, нет, это я выиграл. И все его друзья поддакивали ему, говорили, да, за свидетельство, он выиграл. And they insulted Balaram. И стали оскорблять Баларама. Баларам is Баларам. Баларам — это Баларам. And he just grabbed his club and boom! Просто взял булаву. And he killed Rukmi. И дал по голове Рукми, убил его тут же. So Krishna said, "О, Рукмини." И Кришна говорит, Рукмини, ты помнишь свадьбу, а не Рукми? Do you remember the day of Anuruddha's wedding? Ты помнишь этот день? On that day, you felt unbearable grief. В тот день ты испытывала неописуемую боль. Yet, out of fear of losing me, you didn't say a single word. You just remained silent. Тебе было невыносимо горько и больно, но боясь потерять меня, ты ни слова не сказала. So, Sri Krishna said, by this silence. И вот своим молчанием. You have conquered me. Ты покорила меня. Even your own brother was killed, but you didn't complain or say anything, because you didn't want to lose me. Несмотря на что мой брат убил твоего брата, ты, не желая потерять меня, ни слова не сказала. If a woman marries into a family and there's an argument, the family gonna stick together. The brother will choose his brother over the wife. То есть потому что в ведических временах, то есть кровь важнее всего. То есть в ведической культуре брат бы выбрал брата, а не жену. То есть если бы она стала возмущаться и требовать там возмездия, то по канонам ведического общества брат всегда станет на сторону брата, а не жены. Поэтому он и говорит, ты боялась потерять меня и ничего не сказала. Blood is thicker than water. Он говорит, что кровь гуще воды. So then Krishna he said this verse. И Кришна сказал эти слова. Дутастваятмалабане сувивектуманта прастапито майчирати шундаметат матва джахаса идамангамананья йогьям тиштита таттвай ваям пратинандая маха. Кришна сказал, Рукмини, when you sent that messenger to me, когда ты прислала Брахмана с письмом ко мне с просьбой похитить тебя, I was late. Ты попросила вызволить тебя, я опоздал. So the ceremony, wedding ceremony already started. She went with her sakis and into the temple of Durga. So the actual rituals are all starting. То есть Кришна говорит, я запоздал, а уже начались ритуалы первые свадебные, что Рукмини уже вышла из своих палат, отправилась с подругами в храм Дурги. So at that time, Shunya made that. She had such hopes that Krishna would come, and now the wedding day came, and he didn't come. То есть все это время, эти дни она ждала, что Кришна придет и вызволит ее. А тут уже начинается свадьба, а Кришны нет. She was completely disappointed. То есть она была очень разочарована. So Shunya made that mean, Krishna said, at that time, you saw that the whole world was empty void. Кришна говорит, и в этот момент тебе весь мир казался вымершим, как пустыня. And you decided, I want to just give up this body. И ты решила, что ты хочешь умереть. Before I give this body to another man, I will fast and do tapasya, and I will give up this body. Что ты приняла решение, что ты не отдашь свое тело никакому мужчине, и ты будешь поститься и умрешь. And in the next life, I'll do the same thing, and again for hundreds of lifetimes, until one day Krishna accepts me. То есть Рукмини уже решила, что я никому не достанусь, кроме Кришны. То есть из жизни в жизнь я готова совершать суровые аскезы, перевоплощаться снова и снова до того дня, когда он захочет принять меня. So Sri Krishna said, "Таттвай ваям пратинандавама, О Рукмини,
I cannot repay you. О, Рукмини, я перед тобой в неоплатном долгу. I cannot reciprocate with you. All I can do is praise you and rejoice. Все, что я могу делать, это восхвалять тебя и радоваться. Pratinanda Yama means all I can, the only way I can respond is by feeling the bliss that you have such love for me. Единственное, что я могу делать, это просто ликовать от того, что ты так сильно меня любишь, что я объект твоей любви. So here is Krishna admitting that he is defeated by Rukmini. То есть тут Кришна признает свое поражение, что он покорен Рукмини. Now we come to Krishna being defeated by Braja Gopis. А сейчас мы услышим пример того, как Кришна был покорен Браджа Гопи. As you know, during the Rasa Lila, Krishna was thinking, how can I increase Braja Gopi's prem? Во время Раса Лилы Кришна все время думал о том, как усилить любовь Браджа Гопи к нему. You see, if there's a hero and heroine. Обычно в ситуациях возлюбленных, and they have love for each other. Если двое любят друг друга, then they're always thinking, how can I increase this loving relationship? Возлюбленные всегда думают о том, как вложить больше в эту любовь, в эти отношения, как so развить эту любовь. They may give a surprise bunch of flowers. Иногда сюрпризом могут принести букет цветов. A surprise box of chocolates. Коробку шоколада в подарок. A surprise Mercedes. Сюрприз Mercedes. With a bow on the top. С бантиком. Whatever. So they're always thinking how to give little surprises to each other and nourish the love. То есть неважно, всегда возлюбленные думают о том, как порадовать друг друга, как сделать что-то хорошее друг для друга, как проявить свою любовь, как усилить эту взаимную любовь. So in Rasa Lila, see, Krishna was thinking, how can I increase the love? И во время Раса Лилы Кришна думал, как усилить их любовь. So he thought, I'll play a trick. I'll just hide, disappear. And then I'll reappear again. И он подумал, давай-ка я сыграю шутку с ними и просто скроюсь, а потом вернусь. But when Sri Krishna disappeared, но когда он скрылся, then gopis became completely mad in separation. То гопи полностью обезумели от разлуки. It was like a blazing fire. То есть они как будто бы оказались в бушующем пожаре. They forgot who they were. Они забыли о том, кто они. They began to imitate Krishna's pastimes in the madness of separation. В безумии разлуки они стали имитировать лилы Кришны, его самого. They even became blackish. Они настолько погрузились в мысли о Кришне, что сами потемнели и стали цветом шьям. They were talking to the plants and flowers and trees, asking, where is Krishna? Они разговаривали с деревьями, растениями, насекомыми, животными, спрашивая у всех, вы не видели Кришну? One Braj Gopi said. Pranatadehinam papakarsanam trinacharanugam sviniketanam panipanapitam tepadambujam krinukucheshuna krinirichtayam Pranatadehinam papakarsanam. O Krishna, when the living beings bow down to your lotus feet, they become free from all sins. Однако ты сказала Кришна, когда живые существа кланяются у твоих лотосных стоп, они освобождаются от всех грехов. Why is she saying this? Почему она говорит об этом? Because she's asking Krishna, Krinukucheshuna Rindikrishtayam, I have a burning desire in my heart that can only be relieved if you place your lotus feet upon my breast. Потому что она хочет сказать, что у меня в сердце такое невыносимое желание, я думаю, облегчить это состояние, если я смогу поднести твои стопы к своему сердцу. And in the madness of separation, it was as if she heard Krishna say, I can't do that, it's sinful. И она услышала в ответ, как будто бы внутренний голос, что Кришна говорит, я такого сделать не могу, это грех. You are married, and I'm a brahmachari. Ты замужем, а я брахмачари. Не могу ставить стопы тебе на сердце. Pap, sins will come to me if I put my lotus feet on your heart. Если я возложу свои стопы тебе на сердце, то я вберу весь грех в них. But gopis remember Narayana Samokanai.
No, you have qualities like Narayan. If someone touches Lord Narayan's lotus feet, they become free from sins. So how will the person whose feet free everyone's sins get sins? Но Гопи ответила ему очень разумно, что нет, мы помним, что у тебя качество, как у Нараяны, а все, когда кланяются стопам Нараяны, он освобождает их от грехов. Как ты можешь набраться каких-то грехов, когда твои стопы освобождают кого угодно от грехов? Then she was anticipating that Krishna will say, oh, but your breast is very hard and my feet are very soft. It will not be comfortable for me. Предвидела, что Кришна может сказать, но я не знаю, потому что грудь у тебя очень твердая, а мои стопы очень нежные и мягкие, может мне будет больно ставить свои стопы туда. Trinacharanugam. Krishna, what are you talking about? There are cows. They have very hard hooves. And they go marching over the brambles in the forest. And you, with your barefoot, run after the cows. Гопи сказал, да о чем ты говоришь, Кришна, коровы своими, которых ты пасешь своими твердыми копытами, бегают куда угодно, там в колючки залезают, в кусты, и ты всегда босиком бежишь вслед за ними. So don't say that your lotus feet are, you're afraid to keep your lotus feet in the rough place. Поэтому не надо говорить, что ты страшишься поставить свои лотосные стопы на твердое место. But then Krishna said, "No, no, I should not associate with you." Кришна сказал, нет, мне не следует вступать в контакт с вами. Gopi said, "No, Sri Niketanam." Gopi говорит, нет. Your lotus feet are the abode of beauty. Твои лотосные стопы это обитель красоты, это само воплощение красоты. The bottom part of your lotus feet is reddish. Подошва твоей стопы розовая. And the top part is sham color. И верхний и свод стопы, он цвета шьям. And your toenails are like moons or drops of sandalwood paste. А твои ноготки, они как луны, это как капельки сандаловой пасты. So in the same way, the lower part of our breast is sham color because we smear kasturi there. And the upper part is reddish color because we smear kumkum there. And in the middle we put drops of chandan. So your feet are beautiful just like our chest is beautiful. So yasya satsangati pungsa manivatsya satat gunai. Those who are like-minded, they should associate together. Гопи говорит, нет, у тебя такие красивые стопы. Низ розовый, верх шьям, такой синеватый цвет. А ноготки, они белые, как сандаловая паста. И они очень похожи на нашу грудь, потому что нижняя часть груди у нас темная, потому что мы умощаем ее мускусом, а верхняя красная, потому что мы умощаем кумкумой, а посередине у нас капельки сандаловой пасты. Поэтому мы, наша грудь и твои стопы — это пара, это единомышленники, и нам следует общаться тесно. Shastra says those are sajatiya should associate with sajatiya. Shastra говорит, что единомышленники должны проводить время вместе. So then they heard Krishna say, "Oh no, I cannot do it because your husbands will be angry." Они услышали внутренний голос Кришны, который сказал, "Нет, я не могу, потому что ваши мужья разозлятся." Gopi said, "Pani panapitam." Krishna, you kept your feet on the head of Kaliya. И Гопи сказал, да Кришна, ты оттоптал головы Калии. That means that if our husbands make a problem, just like you danced on the head of Kaliya, you can also smash them. Ну и что, если наши мужья будут возмущаться, ты тоже оттопчи им там все, как ты с Калией поступил. But Krishna said, but you are so lusty. Your body is so hot. If I keep my feet there, my feet may burn. Но Кришна сказал, знаете, вы горите от вожделения, у вас уже температура поднялась, если я поставлю стопы на ваше сердце, то я обожгу себе стопы. Gopi said, Pani Panapitam, Krishna, what are you talking about? Kali was breathing fire. Fire was coming from the heads of Kaliya, but you still kept your feet there. А Гопи говорит, да о чем ты говоришь? Кали извергал серу, пламя там, яд, но да ты все равно стоял у него на голове. So, Kinu Kuteshuna, oh, please tear out the desire from our hearts by placing your lotus feet on our heart. Умоляем тебя, избавь нас от этого желания, которое кроется в нашем сердце, поставив свои стопы на него. So what is wonderful here is gopis are saying, Krishna, you should come back and keep your lotus feet on my heart for me.
Что удивительно, тот, что гопи все время выпрашивают у Кришны вот эту возможность, чтобы он поставил стопы им на сердце, все время говоря, что это ради них самих. But actually, gopis, they never want anything for themselves. Но гопи ничего для себя никогда не хотят. But Prema is very crooked like a snake. Но према извилиста, как змея. So Braj gopis only want, they only think of Krishna's happiness, not their own happiness. Braj gopi всегда думают только о счастье Кришны, не о собственном счастье. But it is said that Prema is like a candle, a lamp. Но говорится, что према, любовь подобна лампадке такой. In a cottage. Которая находится внутри дома. И вот эта лампочка там, этот фитилек горит. Just like a lamp, the light shines out through the windows of the cottage. So in the same way, in whose heart there is a lamp of love, it shines out through their eyes. Вот этот коттедж озарен ровным сиянием этой лампадки, и вот этот свет излучается из окон этого дома. И аналогичным образом тот, в чем сердце живет любовь, он излучает эту любовь. But if a person will open their mouth to express the love, that's like opening the door, and the wind of pride may come and blow out the flame. Любовь светится из глаз человека, но если человек попробует озвучить эту любовь словами, открыв рот, он позволит туда, как может порыв ветра подуть и потушить пламя этой лампадки, потому что это уже может быть гордость. And this is why love can never be expressed directly. И поэтому любовь никогда не проявляют напрямую, открыто. It is always expressed, but in the dvani, anudvani, pratidvani. Према всегда проявлена скрытым образом. В двани, анудвани, пратидвани, то есть скрыто в намеках. So though Braj gopis love for Krishna is completely pure, but they're begging, oh please, for our sake, come back. Несмотря на то, что любовь Ради гопи Кришне безупречно чиста, они умоляют его, говорят, ой, вернись ради нас, пожалуйста, у нас такие сильные желания. Exactly like a person who has a friend. Очень похожа ситуация на вот ситуацию двух друзей. And this friend's favorite food is pakoras. Один из друзей, он обожает кушать пакоры. So one day that friend came to visit his other friend. И вот этот любитель пакор однажды пришел навестить своего друга. And he saw that his friend was already frying pakoras. И увидел, что друг стоит на кухне и жарит пакоры. I said, what are you doing? Он спросил, а что ты там делаешь? He said, I'm busy just sitting. Друг сказал, я занят, ты сядь, посиди пока. Are those for me? А это что, для меня готовишь? No, they're for me. Нет, для себя. And then when he finished everything, then put them on a plate and Но когда он все закончил, выложил красиво на тарелочку и поставил перед своим другом. Then they're both feeling so much love for each other. И оба испытывают такую сильную любовь друг к другу. Because what he was doing for his friend, he didn't express it. He said it was for himself. Потому he что... dissimulated his intentions. То есть он притворился, что это он не для друга специально готовит, а что это просто так для себя готовил и того заодно собирается покормить. With the result that the love became even more intense. Но вот эта скрытость привела к тому, что любовь стала еще гуще, еще эмоции стали интенсивнее. If it called him beforehand, hey, come over at 12 o'clock, as I've been shopping today and I've bought all the ingredients for those pakoras that you like. Если бы он позвонил другу заранее, сказал, приходи на обед сегодня в 12, я столько времени потратил, ходил, покупал ингредиенты на твои любимые пакоры, сейчас приготовлю, ты приди покушай. Then what will happen? All the rest will fall flat. Все это, как воздушный шарик бы лопнул тут же, все, раз, об исчезло. So gopis are like that, begging for themselves, but really they have no desire for themselves, it's only for Krishna. То есть внешне гопи притворяются, как будто бы это для них, чтобы Кришна вернулся, поставил стопы им на сердце. На самом деле они это все делают ради него, ради его удовольствия. Krishna from his hiding place he was watching, and he was relishing so much. И Кришна, спрятавшись, он подглядывал за их поведением, он был удивлен. His intention was he would quickly hide and then jump out and surprise them. But he couldn't come out because he couldn't get enough of this amazing display of brain that the gopis he was just drinking this nectar. То есть изначально в его намерение не входило отсутствовать так долго. Он собирался спрятаться от них, так шокировать их в шутку и потом быстро вернуться. Но сейчас он уже не мог вернуться, потому что он просто замер на месте, очарованный, вот это как загипнотизированный вот этим дисплеем их любви. Krishna revealed that later. He said,
Maya Parakshan Bhajatam Tirohita. Actually, when I disappeared, I was not going against you, but I was doing your bhajan. I was worshipping you, Aparoksh. Sorry, Maya Aparoksh. I was worshipping you indirectly. То есть позже Кришна объяснил, что когда я скрылся, я не хотел обидеть вас, я не хотел. Это не было что-то против вас сделано. Я просто скрытым образом поклонялся вам. So Gopi's fire of separation was going higher and higher and higher. Но чувство разлуки Гопи уже стало как бушующий пожар. Finally, Sri Krishna said. Radhika said, Yatte sujata charanam guruham staneshu. Наконец-то Радика сказала. Means, O Krishna, when I hold your lotus feet on my heart, then I lower your lotus feet onto my heart very slowly, feeling some fear that you may feel discomfort. Радика сказала, Кришна, когда я подношу твои лотосные стопы к своему сердцу, я делаю это очень медленно, осторожно и бережно, чтобы никак не повредить им, чтобы не доставить тебе дискомфорт. So now when you're wandering around in the forest in the dark, stepping on sharp stones here and there, my mind is completely disturbed. Но сейчас я схожу с ума от мысли того, что уже сейчас ночь, ты ходишь где-то там в лесу по колючкам, по камням. Я очень переживаю. I cannot even live. My prana is leaving. Я уже не могу больше дальше дышать и жить. Моя прана покидает меня. Everyone has a ayu, that means a lifespan. Каждому провидением предназначен определенный срок жизни. But Krishna, now I cannot serve you, and I feel so much pain. My life is ending prematurely, so the rest of my karmic lifespan, now I'm leaving. I donate this to you, so you can have a long life and be happy. Кришна, сейчас я испытываю такую боль от того, что я не могу служить тебе. Мне кажется, что я покину этот мир преждевременно. Поэтому я отдаю тебе в пользование предписанный мне оставшийся срок жизни. So when Krishna saw that Radhika was about to leave, he could not tolerate and he came out from his hiding place. Когда Кришна увидел, что ситуация действительно уже такая серьезная, что Радика вот-вот сейчас может умереть, он не выбежал из кустов, где он прятался. Тасамавирбутшори смаяманамакамбоджа питамбарадрашадвисакшадманматаванмата. So one may say, wait, Radhika has directly expressed love in this verse. Но кто-то может сказать, ну вот смотрите, вы говорите, что любовь должна быть скрыта, а Радика напрямую выразила свою любовь в этих словах. She didn't say, oh, come back for me. Она не сказала, вернись ради меня. She said, when I hold your lotus feet, I'm not thinking of any happiness of myself. I'm only absorbed in your happiness. То есть она сказала правду, она сказала, когда я подношу к своему телу твои стопы, я не думаю о себе, лишь думаю о твоем комфорте. So it seems that the law of prema, that the law of rasa, that it should not be directly expressed or spoken, has been broken. Поэтому кажется, что вот этот непроговоренный закон премы тут был нарушен. Негласный закон прямо о том, что нельзя выражать любовь открыто, что тут он был нарушен. It seems that it is like the case, if the door is open, then the wind of pride will come in and blow out the flame. Разве это не похоже на ситуацию, если открыть дверь в этот коттедж, и ветер гордыни может задуть эту лампадку? But actually, this verse is an exception. Вот эти слова, этот стих, на самом деле, это исключение. Why? Почему? Because if someone will knock over the flame, если кто-то случайно заденет лампаду, она перевернется, and it will set fire to everything. И все начнет гореть вокруг, все загорится. And it's so hot inside the house. И внутри дома уже станет очень жарко, потому что будет огонь повсюду. Then the person is like, I can't breathe. То хозяин, находящийся внутри, уже будет задыхаться. What will they do? Как он поступит? Throw open all the doors and windows. Откроет, конечно, все окна, все двери. And there's no question that the air will come and blow it out. Там уже не важно, что, какой ветер это задует уже. So that means that the prema in the heart of Radhika had manifested in such, to such an extreme degree that it was expressed directly, but only because about to die. Ну то есть что произошло, что это уже был апогей чувств разлуки Радики, что любовь достигла таких масштабов, что она уже умирала, и поэтому правда вышла наружу.
А я чувство. So see, Krishna never seen such love like Braj Gopis and especially Radhika. Кришна в жизни не видел такой любви, как которую проявляли к нему гопи, особенности Радика. So he spoke this verse. Поэтому он произнес эти слова. На парям нирваджа самюджам, свасаду критям вибудая шапива, я ма баджан дуджа гея санкла самришта двапати яду садуна. Oh my dear gopis, I am incapable of repaying, reciprocating with your immaculate, spotlessly pure love. Гопи, я чувствую полную неспособность отплатить вам за вашу вот эту безупречную, чистую, возвышенную любовь. Even if I had a life as long as Lord Brahma. Даже если б я жил так долго, как живет Господь Брахма. This is Narvat. Obviously, Krishna is eternal, and Brahma comes and goes like a insect. Это, конечно, but because he's thinking he's a human being, so oh, Brahma's life 311 trillion years, very long. Человекоподобное настроение, потому что, конечно же, жизнь Кришна вечная, Брахма рождается, умирает, как жизнь насекомого по сравнению с существованием Кришны. Но так как это нарава, человекоподобная лила, Кришна говорит так. Only for my happiness you broke all dharma, all attachment. Он говорит, исключительно ради моего счастья вы порвали все узы дхармы, все узы праведности. Even yogis and sannyasis, they cannot forget their mother. Даже йоги, саньяси не могут забыть о своих матерях. But you have just forgotten everything. Вы забыли обо всех и обо всем ради меня. Only with a tatsuka suki bhav, the mood that my happiness, your happiness, my happiness is your only happiness. То есть вы живете моей радостью, моя радость стала для вас вашей радостью. So I cannot reciprocate with you. Let your own glorious qualities be your compensation. Отплатить я вам за это никак не могу. Пусть ваши чудесные качества, ваша любовь, вот это и будет компенсацией. So in this way, see, Krishna admitted that he was defeated. Вот таким образом Кришна признал свое поражение. But this defeat of Krishna is full of the greatest joy for him. Но вот это поражение, это было самым счастливым моментом для Кришны. He can reciprocate with so many other devotees. But that does not give him as much joy as the Braj Gopis, with whom he cannot reciprocate. So for Krishna to be defeated is his greatest victory. То есть это удивительно. Кришна может отвечать взаимностью стольким преданным, но счастье, которое приносит ему гопи, неописуемо, а вот именно им он ответить взаимностью не может. So another example. Еще how один for Krishna to defeat his victory? Каким образом поражение это победа? So one time, однажды, some gopis were walking in the forest. Гопи шли по лесу. And they looked and saw Krishna was playing with his friends. Издалека увидели, как Кришна играет с друзьями. All the friends that surrounded made a circle. Мальчики сформировали круг вокруг Кришны. And Krishna was wrestling. И Кришна боролся там. And one of the friends who was very big and strong. Один из более крупных мальчиков, таких сильных. He grabbed Krishna. Он сражался в этот момент с Кришной, и он обхватил его and he was holding him very tightly. И сдавливал его, Кришну в своей хватке. But Krishna was very expert in wrestling and he broke free. Но Кришна был опытным борцом, и он вырвался из этой хватки. So then, one Saki said to the other, her friend. И одна девушка сказала своей подруге. When anyone wrestles with Krishna and they hold him, but very easily he's so powerful he breaks free. Когда кто-то борется с Кришной и даже очень крепко его держит, обхватывает, все равно Кришна очень ловко и умело вырывается из их цепкой хватки. But I have seen Krishna when he is embraced by the arms of my Sakhi Radhika, he cannot get out. Но я видела, как Кришна застывает в объятиях нежных рук моей подруги Радики, и он никогда не способен вырваться из ее объятий. Exactly like a bumblebee is so strong, it can actually cut through the knots of bamboo. Подобно тому, как шмель, который настолько сильный, на самом деле он может прогрызть сквозь узлы на бамбуке. But when the bumblebee lands on a lotus flower and in the evening the petal closes, now the bumblebee cannot get out. Он может прогрызть сквозь from бамбук, the soft petals. Но когда он охмелевший шмель задерживается слишком долго внутри лотоса, и с заходом солнца лотос начинает закрываться, и шмель оказывается внутри лотоса, он не прогрызает сквозь лепестки лотоса. So
This shows the glory of Radhika's prem and also the rasata, the rasikness of Krishna. То есть это пример иллюстрирует славу величия любви Шримати Радики и расату Кришны. He cannot come out from the arms of Radhika. Он не может выбраться из объятий Радики. Only in the morning, when the monkey, old monkey, says, "Chotila is coming." Только утром, когда старая мартышка начинает пугать всех, что Джатила идет сюда. Then Radhika panics and let's go. Then Krishna can. Otherwise he cannot go. В панике раскрывает свои объятия, и тогда Кришна может выбраться, иначе он будет вечно находиться в ее объятиях. Асадья бангаманая джуте вихита виручита калипане нисарадати шанити капата Русоусаритаха Сакьяха. One day, Radha and Krishna, Lalita Vichaka, Chitra Champakalata, they were playing in one beautiful kunj. Однажды Радика, Кришна и все астасаки, они играли в одной кунже. So the sakis, they arranged for them to have to play a чаупар. Они подготовили все для игры, настольной игры в чаупар. Чаупар is like Ludo. It's a gambling game with dice and pieces. Настольная игра, в которой там есть эти кости, всякие пешечки. So then, before the game started, they have to fix what the wager will be. И перед игрой надо решить, кто что ставит на кон. So Krishna said, whoever wins, they can do rasa krida. They can play in any way they want. Krishna сказал, the winner can do whatever he wants. Он сказал, победитель, with the loser. Победитель может делать, что хочет с проигравшим. Rasa krida. So the stakes are very high. То есть это очень это серьезная такая. So then they began to play the game. Ситуация. Они стали играть. And after some time, Radharani threw the dice with the exact number that she needed, and she won. И в какой-то момент Радика бросила кости, и выпала именно та цифра, которая ей была нужна, и Радика победила. But Krishna wasn't even, you know, when someone throws, everyone's looking at. Krishna wasn't even looking at the dice. Но когда кто-то кидает кости, все, то есть соперник и остальные окружающие, все смотрят таким немигающим взором увидеть, какая цифра выпала, а Кришна даже не смотрел в этот момент. He was just looking at the lotus face of Radhika. Потому что он загляделся на лицо Радики. Because she saw that she had won. Потому что она увидела, что она победила. And she was thinking, Krishna is so cunning, so clever, he never loses. But today I have defeated him. Он увидел эту довольную улыбку Радики, которая думала, Кришна такой умный вообще, он никогда не проигрывает, но сегодня победила я. And she became so garbage, so proud. Она просто расплылась от счастья, так и возгордилась. And the pride was shining from her face. Просто сияла от этой гордости. So Krishna didn't even look at what the school has. Кришна любовался видом Радики. Он даже не посмотрел, что там выпало. Relishing the beauty of Radhika's face. Любуясь ее красотой. So for him to be defeated was better than winning. То есть для него вот это поражение было большим выигрышем. So one Saki was looking and said to her friend, "Oh, look at Krishna's lotus face." А одна из девушек заметила это и прошептала в ухо подруге: «Посмотри на лицо Кришны». Because Radhika was having the anubhavs of defeating Krishna, and Krishna was seeing, and he was having the anubhavs of being defeated by Radhika and relishing her beauty. Потому что Радика в этот момент испытывала внешние реакции победительницы, а Кришна являл эти внешние реакции анубавы проигравшего и при этом любовался ее лицом. So now Radhika has won. Теперь Радика победила. And what was the bet? А на что они поставили на кон? The bet was, whoever wins can do rasa krida. They can play in any way they want. Что победитель может играть с проигравшим как угодно, то есть rasa krida на выбор. So now it was time for Radharani to take her winnings. То есть Радика должна была, ну теперь получить. Все, что ей положено. Suddenly she became very serious. Тут она стала очень серьезной. And with fake anger she said. И с фальшивым гневом она сказала. Madhav, get out of here. С притворным гневом она сказала: Мадхав, убирайся отсюда.
But her internal bhavas were spreading into all the sakis. Но ее внутренние бхавы, они уже стали переходить ко всем саки. So because the sakis understood what was the inner feeling in the heart of Radhika, when Radhika told Krishna, "Get out of here," all the sakis looked at each other and they all got out. То есть саки уже прочувствовали все настроения Радики, и к тому моменту, когда Радика сказала Кришне притворным таким гневливым голосом, убирайся отсюда, Мадав, саки поняли, что это сигнал, и пора им разбегаться отсюда, оставить Радику и Кришну там в Кунже. И все выбежали оттуда. So then Nokata is В этом случае отсутствие катхи. If I don't say anything else, it's saying more. В этом случае молчание это больше, чем катха. So in this way, for Krishna, defeat was superior to victory. То есть для Кришны поражение оказалось великой победой. And usually the winner can do what he wants. И обычно победитель может делать, что хочет. But in Prempatana, the loser could do what he wants. Но в Прампатане проигравший мог делать все, что хочет. Hare Vrindavan Vyai Lala Ki Jai, Hare Sanimal Ki Jai, Jai Jai Sri Radhe. Gaur Premanand.